в биомеханике дыхания и заключается проблема с травмами грудной клетки. Травмы грудной клетки у нас будут состоять из двух больших, именно изолированной грудной клетки, из двух больших а, разделов. Какие? Ребра поломаны, да? О, да. Ну, могут быть поломаны ребра, могут быть не поломаны. Да. Вскрыто да. или не вскрыто? То есть, если пробито, например, Пробито, э, да. А, пробита только нелегкая, Проникающее ранение и не проникающее ранение в грудной клетки. Есть дырка у нас в грудной клетке или нет дырки в грудной клетке. Есть дырка в грудной клетке, называется открытый пневмоторакс, не у нас воздух торцес, грудная клетка, и нет дырки, закрытый пневмоторакс, то есть э, скопление воздуха в западной пространстве. Теперь немножко о том, как мы на самом деле дышим. Это модель нашей грудной клетки. Банка с плотными стенками, герметичная, синяя ⁇ это наши легкие, это будет считать, что диафрагма. И вот я меняю давление уродной клетки, да, я же не трогаю перчатку, синюю штучку, -то. не трогаю, руками, нет я, но она почему-то меняет свое объем. Почему? Правильно, внутри банки меняется давление, абсолютно нет. Вот таким вот образом мы дышим. Вот вам вот клетки. Теперь смотрите, что происходит. С нашим легким тогда, когда мы получаем дырку леральной полости. Все, все то же самое. Еще только не только не у нас мы, мы не дышим. Вот две дырки. Вот я дырочки закрыли, мы дышали. Вот я дырочки открыли, герметичности мы не дышим. Как будем лечить дырку в грудной клетке? Дырки. Не. Что почему? Не совсем. То есть мы чем-то их должны закрыть. Да? Начиная от простого банального пальца, или ну, медицинскими требованиями, Абсолютно верно. То есть мы должны вернуть герметичность нашей группа. В данном случае я использую легопластыр. Но, но, а что делать с тем воздухом, который там уже собрался, а тем более, если у нас легкая... Будем наклеивать клапан, который будет работать только в одну сторону. Видишь, как клапан поднимается. Этот клапан выпускает воздух наружу, но не впускает воздух изнутри. Вот, я сейчас все покажу. И вот смотрите, что происходит с нашей Наш лёгкая восстанавливает объем. Очень замечательно дышит. Назармер, все такое. Но лишний воздух стравливается через вот этот вот, трехсторонний трёх, клапан. В чем смысл этого всего? Помните, чем мы моем э, посуду? Губкой, да, такой. Вот легкая очень напоминает вот такую вот губчатую ткань. И смысл этой губчатой ткани э, в том, что если мы кухонную губку сжали, да, и отпустили, она расправилась. С легким в точности, да, наоборот. Если э, легкая вот находится в отрицательном давлении, она вот такой вот раздутая, да, красивая, и вот там вот получается на задней, если, если мы здесь нарушаем... Герметичность, смотрите, что получается. Она раз и спалась, но сдулась. Вот происходит это, то же самое с нашими. Что мы будем использовать для того, чтобы заклеить? Да, абсолютно верно. То есть любая воздуха непроницаемая, не ткань, которую мы накладываем на это отверстие вокруг мы можем обклеить лейкопластырь, можем обклеить как скотчем, допустим, а можем ничем не обклеить, просто держать ладошкой и все, чтобы оно не сместилось от этого.